Вытянутые вертикальные формы, благородный черный цвет, обтекаемые линии и лаконичное исполнение. Да, все это не про машину от компании Mercedes, а это недорогая чугунная печь-камин от завода Пламен. Называется она Tara. Всем привет! Сегодня на обзорчике у нас печь, как я уже сказал, от хорватского завода Пламен, называется Tara. Видео, надеюсь, будет полезным всем, кто собирается себе купить печь-камин. Именно печь-камин, не буржуйку, а чтобы она еще и глаз радовала. Свой дом, дачный, ну, в общем, небольшой дачный дом. Сейчас вообще модно строить такие небольшие модульные домики, типа в скандинавском стиле, там А-фреймы, барнхаусы. И вот для этих домов вот такая вот форма печи, такой вот дизайн, мне кажется, будет весьма кстати. Давайте сейчас посмотрим на печку поподробнее, со всех сторон ее рассмотрим, посмотрим, что внутри, какие подходят дрова. Ну, в общем, сейчас все сами увидите. Печь небольшая, 6-киловаттная. Давайте измерим ее, как обычно, всю снаружи, потом рассмотрим внутри. Ну, погнали. Печь имеет высоту, без учета высоты патрубка, 825 миллиметров. Диаметр печи, точнее не диаметр, а ширина слева направо, 38 сантиметров. Габарит печи, глубина с выступающими частями, ручками, 37 сантиметров, 37,5. Диаметр патрубка 115, но по паспорту идет почему-то 120. Ну, в общем, сюда дымоход подходит 115-120, смотря какой производитель. Печь снаружи покрыта очень, кстати, и внутри тоже, очень классной краской. Это вот не какая-то необычная эмаль типа церты, она имеет такую фактуру, как эмаль получается. Не шершавая, она такая немножко с глянцем. Отливка у всех печей Пламен, а Tara не исключение, на самом высоком уровне. Вот если сравнивать даже с более премиальными брендами европейскими, то, ну, они, в принципе, по качеству отливки, допустим, там с французскими печками Supra, если сравнивать даже, там есть похожие модели, будет, ну, вполне оно в одном качестве. Так, что еще мы видим снаружи? Давайте померяем размер стекла. Размер стекла, видимая часть, 190 мм ширина на 360. Регулировка горения вся на передней панели при помощи одной ручки. То есть больше либо меньше подачи воздуха на горение. На передней части двери у нас вот такая вот классная чугунная ручка. Она прям, вот ее в руку берешь, она прям массивная такая, хорошая, прям из нее прям приятно подержаться. Размер ручки, ну, чтобы про массивность понимание было, 180 миллиметров. То есть она такая прям вот мужицкая. Закрывание двери при помощи вот такого крючка. То есть он просто хоп и зажимает его. Довольно-таки герметично, потому что по периметру проложен шнур по всему периметру. И на дверце вот эта вот часть, которая образует шип, она вот этим шипом, получается, полностью придавливает шнур. И за счет этого достигается герметичность. Ну, раз уж мы открыли дверцу, давайте посмотрим ее внутри. Вот это вот стекло, точнее рамка, которая держит стекло, она имеет двойную функцию. Ну, то есть первую функцию ее она держит стекло, а вторая функция, вот если присмотреться, там вот есть такие отверстия. Отверстия нужны для обдува стекла. Ну, и в принципе эти отверстия выполняют роль вторичной подачи воздуха. Задние стенки и боковые
точнее задняя стенка двойная, а боковые стенки одинарные. Они имеют вот такое оребрение, это для большей жесткости. А задняя стенка непростая. Она, вот видите, имеет вот такие вот отверстия. Через эти отверстия по специальным каналам проходит воздух, который подается, собственно, частично под колосники и частично проходит по задней стенке и выходит здесь. Это нужно для лучшего сгорания топлива. Колосники. Колосники у печи чугунные. Ну, по сути, вот дно печи это и есть колосник. То есть вот такое дно печи, ну, они же и колосники. Ну, вот, кстати, колосник убрал, можно посмотреть, как там, что внутри сделано. Вот сейчас я ручку двигаю, видите, открывается отверстие вот здесь вот. Через это отверстие подается воздух под колосники, и вот там, если присмотреться, вот там вот есть отверстие, вот здесь вот, и вот через это отверстие вдоль задней стенки проходит воздух еще для лучшего сгорания топлива. Кстати, по поводу подачи воздуха, раз уж начали говорить, давайте посмотрим ее еще сзади. У этой печи, несмотря на то, что эта печь все-таки эконом-класса, она на момент съемки, это декабрь 2021 года, стоит 52 тысячи рублей. Для своей цены печь довольно-таки наворочена. То есть не у каждой печи за 52 тысячи из чугуна есть вторичная подача воздуха. А это на самом деле очень важно, когда у вас небольшой дом. То есть печь при горении тратит кислород. И хорошо бы этот кислород тратить не из помещения, где печка стоит, а брать его с улицы. Сюда ставится гофра алюминиевая. В эту гофру вкручивается дроссель. И при помощи дросселя управляется подача воздуха на горение. Обычно эта подача идет с улицы. На задней стенке привычная для европейской продукции маркировка, на которой указывается практически вся важная информация. Это отступы, это температура отходящих газов, номинальная мощность и КПД печи. КПД печи, кстати, 84% заявлено. Сзади печи мы видим вот такой вот кожух конвекционный. Если бы его не было, то расстояние от задней стенки до горючих поверхностей было бы больше. То есть этот кожух способствует меньшему нагреву задней стенки. Это приятная фишечка. Сбоку печь имеет вот такое вот покрытие. Не покрытие, а формовку. То есть чугун, получается, как бы имеет такую, как сказать-то, ромбовидную часть и вот эти ромбики, текстуру. Спасибо. И эти ромбики так вот прям вот классно на свету отблескивают. Ну, не знаю, камера передает, не передает, но выглядит это очень классно. Как вообще поступает в эту печь воздух на горение? Весь воздух на горение поступает, собственно, через этот канал. То есть вы сами подключаете, вы выбираете сами, будет он сосать воздух на горение с помещения, либо вы подключаете сюда гофру, и воздух на горение поступает из помещения, точнее, с улицы. Вот, смотрите снизу, как это все выглядит. Снизу, видите, да? Я вот сейчас дергаю заслонку, там, в принципе, под колосники снизу ничего не поступает. Весь воздух поступает с этого заднего патрубка. То есть, если вы не подключаете подачу воздуха извне, воздух просто берется из помещения и заходит он вот через этот задний патрубок. В общем, эта штука на самом деле для подачи воздуха извне очень полезная. Не на всех печах даже премиального класса встречается, но это прям классная фишка. Так, что еще у нас интересного внутри? А еще интересности у нее есть в верхней части, то есть тут не совсем простой отсекатель, точнее он простой, но их два. Вот первый отсекатель стоит, а там еще второй есть, то есть печь за счет этих двух отсекателей, точнее дым отходящий, делает большой дымооборот, и за счет этого, наверное, и достигается такое высокое КПД, которое заявляется 84%. Вот сейчас еще сбоку печи покажу, как дым примерно идет. То есть дрова горят, дым идет,
он сначала идет, получается, вот так, а потом вот так вот. И уже уходит в патрубок дымохода за счет этих двух дефлекторов. Зольный ящик. Зольный ящик у печи, ну, имеет форму ящика. Размер 200 на 180 миллиметров. Глубина зольника 5 сантиметров. Ну, такой обычный ящик. И еще, кстати, ко всем печам пламен идет вот такая вот варежка. Ну, само собой, инструкция. И вот такая вот удобная кочерга. Удобно ей дровишки будет ковырять. По поводу внутреннего размера топки. Внутри 26 сантиметров на 340 миллиметров. И высота в топочной камере небольшая, всего 320 миллиметров. По поводу дровишек. Ну, вот мощность у печи заявлена 6 киловатт в час. Это получается где-то 2 с копеечкой, точнее 2 килограмма сухих дров. То есть 2 килограмма сухих дров у нас, если сгорят за час, это будет номинальная мощность печи. Вот с такой интенсивностью, собственно, она может работать долгое время. Давайте посмотрим, какие дровишки сюда влезают. Вот у меня есть такие вот брусочки, один на 350, другой на 300 миллиметров. Посмотрим на 350. То есть на 350 тут уже как бы вот так просто не влезает. Их надо как-то либо вот так ложить. Ну, это брусочки у меня еще. Представьте, если бы это было полено, то она бы, наверное, влезла тут одно. Ну, второе бы тут уже было трудновато запихать. Короче, 350 это большеватые дрова для этой печи. Вообще сюда в идеале 300 миллиметров. 300 миллиметров можно, в принципе, положить вот так, домиком. И можно поставить их вертикально. Тут как раз влезет где-то около 2 килограмм дров за одну закладку. Ну, в принципе, можно резюмировать по этой печке. Печь Тара вот очень выглядит круто. Прям вот, на мой взгляд, это одна из самых красивых печей. До 52 тысяч рублей вот на сегодняшний день. То есть она вот, как сказать, не по деньгам красива для своего дизайна. Она вертикальная, то есть она круглой формы, она идеально отлита. Тут всякие разные фишечки есть у нее, типа подвод воздуха извне, обдув стекла, хоть и нерегулируемый. Печь, ну, прям классно. Вот кто ищет себе печь интерьерную, кто располагает таким домом, где такой минималистичный дизайн, где вот нужно подчеркнуть какую-то такую изюминку или привнести ее, наоборот, при помощи этой печки, то это вот прям самое то. Вот еще для тех, кто любит, чтобы продукт, любой товар, он был такой максимально четко сделан, хорошо собран, это вот оно. То есть тут вот докопаться, если честно, вообще не до чего. Тут все четко работает, прям вот как четко вообще. Ручки прям вот классно вообще. Я не знаю, как это описать, но все сделано прям максимально круто. Опять же подчеркну, за свои деньги. Шнуры, тут все прям вот, ну, не до чего докопаться вообще. Кто хочет эту печку посмотреть, как она горит, есть такой YouTube-блогер Степан Знает. Вот у него классно показана эта печь во время горения. Можно, кто хочет, как она горит, посмотреть. Эта печь маленькая, а есть еще у нее сестрица, называется печь Пламен Нера. Она больше, уже 10 киловаттная мощность номинальная у нее, побольше стекло. Ну, сама по себе она больше. То есть для тех, у кого дом большой, есть и побольше печка. Про печку Тара все сказал, показал вроде бы все, что хотел. Если чего-то не договорил, напишите в коммент, снимем еще один обзор. Если видео понравилось, ставьте лайк. Ну и само собой подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые обзоры печей. Всем пока!
Слушай, я забыл уже. Вытянутые вертикальные формы, благородный черный цвет корпуса. Все, вроде сказал.